person mentioned in the Bible Третий человек, названный в Библии, is Zechariah. Захария. In Matthew chapter 23 verse 35. В Матфея 23:35, Luke chapter 11 verse 51. Луки 11:51. Zechariah was killed in the temple. Захария был убит возле храма. Probably he may have been a priest. Наверное, он был священником. And the fourth person mentioned in the Bible Четвертый человек, названный в Библии, is John the Baptist. Иоанн Креститель. Matthew chapter 14 Матфея 14 глава, verses 8 to 11. с 8 по 11 стихи. Mark chapter 6 Марка 6 глава, verses 25 to 28. с 25 по 28 стихи. I think John the Baptist you all know very well. Я думаю, что Иоанна Крестителя вы хорошо знаете. He was beheaded. Ему отрубили голову. Now the fifth person mentioned in the Bible Пятый человек, названный в Библии, is Stephen. это Стефан. Acts chapter 7 Деяние 7, verses 54 to 60. с 54 по 60 стих. Chapter 22 Деяние 22, verse 20. 20 стих. And I'm sure next to John the Baptist, you all know about Stephen's death very well. Я уверен, что кроме Иоанна Крестителя вы также хорошо знаете Стефана. Stoned to death. Он был побит камнями. And the sixth person mentioned in the Bible Шестой человек, названный в Библии, is Antipas. Антипа. Revelation chapter 2 verse 13. Откровение 2:13. Now on the 13th of May this year, 13 мая 16 года, after finishing my ministry in Africa, когда я закончил служение в Африке flying back to come to India, и летел назад в Индию, so as the plane was flying over the waters, пока самолет летел над океаном, so I was meditating the word and praying. я размышлял над словом и молился. At that moment, В этот момент I heard the voice of the Lord Jesus. я услышал голос Господа Иисуса. He said, "Do you know how my faithful witness Antipas died?" Он спросил: ты знаешь, как умер мой верный свидетель Антипа? I said, "I do not know, Lord." Я сказал: я не знаю, Господь, Because the Bible doesn't say how he died. потому что в Библии не сказано, как он умер. And the Lord spoke to me. И Господь сказал мне. And then I began to see in a vision. Я начал видеть в видении. Whatever the Lord was speaking to me, I was seeing in a whole vision what happened to Antipas. То, что Господь говорил ко мне, я видел в видении, что произошло с Антипой. Now look at what the Bible called Antipas. Посмотрите, как Библия называет Антипу. Faithful witness. Верный свидетель. So that is one of the characteristics of a martyr. Это одна из характеристик мученика. He's a faithful believer. Верный верующий. Faithful servant of God. Верный служитель Божий. Faithful till the end. Верный до конца. Whom do we call faithful? Кого мы называем верными? Someone who is upright. Кого-то, кто праведен. Someone who walks with God. Кого-то, кто ходит с Богом. Someone whose life does not compromise. Кого-то, в чьей жизни нет компромиссов. Someone whose life does not love the things of the world. Того, кто в своей жизни не возлюбил вещи этого мира. Someone who loves the Lord, his God, with all his heart. Того, кто любит Господа своего Бога всем своим сердцем. That person is called a faithful witness. Такого называют верный свидетель. You don't care about your life. Вы не заботитесь о вашей жизни. You don't care about that things that matters dear to you. Вы не заботитесь о тех вещах, которые, может быть, дороги для вас. To you, the number one focus, motivation and love is the Lord Jesus. Вы сосредоточены, мотивированы и любите в первую очередь Господа Иисуса. So Antipas was like that. Антипа был таким. When he lived such a faithful and godly life, Он жил такой верной и благочестивой жизнью. the church in Pergamon, the false brethren began to humiliate him. Церковь в Пергаме, лжебратья начали унижать его. You know, in every church there are two groups. Знаете, в каждой церкви есть две группы. One will be godly believers. Одна группа благочестивые верующие, Another group will be false brothers. а другая группа – это лжебратья. They are evil. Они злы. They pretend to be godly. Они притворяются благочестивыми. These are the people the Lord Jesus calls sheep in wolf's clothing. Это те, кого Господь Иисус называет волками в овечьей шкуре. They are wolves, Они волки, but they pretend to be sheep. но притворяются овцами. Real wolves, Настоящие волки. but the way they talk, Но то, как они говорят, the way they dress, то, как они одеваются, the way they carry the Bible,
как они носят You Библию, would not have found another godly person like them. вы не найдете другого такого человека благочестивого, как они. But inside them, Но внутри них there is a tyrant wolf. жестокие волки. So, such people are in the church. Такие люди есть в церкви. So that group rose up Эта группа поднялась and began to humiliate Antipas. и начала унижать Антипу. Began to throw mud on his face. Они начали бросать в него грязью. They began to spread bad things about him. Они начали говорить плохое о нем. So if Antipas was living today, И если бы Антипа жил сегодня, how would they mudsling him? то, как они кидали в него грязью, They will write on the Facebook. они написали бы в They Фейсбуке, will send Twitter. написали в Твиттере They will WhatsApp и в WhatsApp, and through messaging. и через сообщения. Today's method, they will mudsling a person through this social media. Сегодняшние методы обливания грязью через социальные сети. In those days, they did something similar like that. В то время они делали что-то похожее. Spreading through word of mouth. Они говорили об этом на словах, And they will write on the walls. писали на стенах. So that's what they did in the old days. Это то, что они делали в древности. And then when Antipas still remained faithful, И затем, когда Антипа продолжал оставаться верным, he was threatened with serious consequences if he will not turn back from following Christ. ему угрожали серьезными последствиями, если он не отвернется от следования за Христом. Even during Antipas' lifetime, Даже при жизни Антипы, when persecution arose for the church, когда возникли гонения на церковь, many people renounced Jesus Christ многие люди отрекались от Иисуса Христа for fear of their own life, из страха за свою жизнь, for fear of their children's life, из страха за жизнь детей, for fear of their properties. из страха за собственность. They renounced Jesus Christ, Они отрекались от Иисуса Христа, but not Antipas. но не Антипа. So when he still remained strong, Когда он продолжал оставаться сильным, he was tied to a pole, его привязали к столбу, and his hands were tied on the top. его руки были связаны вверху. Person after person came and they slapped him left and right, Один за другим люди подходили и били его направо и налево. and they beat him and they punch him on the nose, punch him on the face, punch him on the stomach until his bones were about to break. И они били его, били в нос, били по лицу, били в живот, пока его кости не начали ломаться. Still Antipas remained faithful. И Антипа оставался верным. Nothing came out of his mouth. Ничто не вышло из его уст. Just like we have stadium in our country, И как у нас в стране есть стадионы, in the olden days they have a Colosseum. в древние времена были колизеи. So Antipas was tied to a chariot. Антипу привязали к колеснице He was dragged all along the way around the Colosseum. и протащили вокруг всего колизея. His back was torn and was bleeding. Его спина была изорвана и кровоточила. And his entire chest, stomach portion, all were torn and bleeding. Вся его грудь, весь живот были изорваны и кровоточили. His legs were all torn and bleeding. Его ноги были изорваны и в крови. Still he was alive. Но он еще оставался живым, Still he remained faithful. и он оставался верным. So when the torturers found that they could not do anything to make him renounce, И когда мучители поняли, что не смогут сделать ничего, чтобы он отрекся, finally they took a long knife, они взяли длинный нож they chopped him to pieces. и разрубили его на куски. This was how Antipas was killed. Именно так был убит Антипа. That's what I saw that day. И это то, что я увидел в тот день. My dear brothers and sisters, Дорогие братья и сестры, that incident happened in the church in Pergamon. такое произошло в церкви в Пергаме. So these are some of the 6 kinds of persons mentioned in the Bible who died as martyrs. И это 6 человек, которые упомянуты в Библии, которые умерли как мученики. Now, why are martyrs important? Почему важны мученики? Why are martyrs necessary? Почему мученики необходимы? I had this question in my heart. В моем сердце был этот вопрос. When the Lord Jesus first spoke to me about martyrs, Когда Господь Иисус впервые заговорил со мной о мучениках, at that time I didn't understand it deeply. в то время у меня не было глубокого понимания этого. Over the years, С годами I used to wonder, я размышлял, why is it really necessary for a believer to die as a martyr? почему так необходимо, чтобы верующие умирали как мученики? Isn't the death of the Lord Jesus Christ alone sufficient? Разве смерти самого Иисуса Христа было недостаточно? Why? Почему? So over the years the Lord taught me, И с годами Господь научил меня. it is because of 2 reasons.
По двум причинам. Number one, Номер один. when a martyr dies, Когда мученик умирает, he is a seed that is given as a sacrifice. он как семя, принесенное в жертву. John chapter 12 verse 24. Иоанна 12 глава 24 стих. The Lord Jesus said, Господь Иисус сказал: except a corn of wheat falls down to the ground and die. если пшеничное зерно, пав в землю, не умрет. Now please note that phrase that the Lord Jesus said. Обратите внимание на то, что Иисус сказал. Corn that is on a wheat, Пшеничное зерно в колосе, as long as it remains on the wheat, пока оно остается в колосе, it has no life, не приносит жизнь. but it must fall down, Но оно должно упасть, fall on this ground. упасть на землю, It must die. оно должно умереть, It must be sown in the ground. оно должно быть посеяно в землю. It is a seed. Это семя. When the seed is sown, Когда семя посеяно, then something life comes out. тогда какая-то жизнь приходит. So a martyr is a seed that is sown in the ground. Так что мученик – это семя, которое посеяно в землю. We may not understand its full implication, Мы можем не понимать всех его последствий, but when a true martyr dies, но когда истинный мученик умирает, he is a seed that is sown in the ground. он семя, посеянное в землю. It will never go wasted. Это никогда не будет напрасно. Number two, Номер два. when the martyr dies, Когда мученик умирает, when his blood is spilled on the ground, когда его кровь пролита на землю, whichever place his blood was spilled, везде, где проливается его кровь, from that place he will cry out to God and pray for that area. с того места кровь взывает к Богу и молится за этот район. Let me give you two Bible examples for that. Я дам вам два библейских примера этому. Genesis chapter 4 verse 10. Бытие, 4 глава, 10 стих. We saw earlier that the blood of Abel cried out to God. Мы видели, что кровь Авеля взывала к Богу. From whichever place Abel was killed, С того места, на котором Авель был убит. that place the blood cried out. На том месте кровь взывала. Now look at Hebrews chapter 12 verse 24. Посмотрите к Евреям, 12 главу, 24 стих. The Bible tells us, Библия говорит нам, the blood of Jesus Christ also cries out to God for our sins. что кровь Иисуса Христа также взывает к Богу о наших грехах. You know what is the difference between the blood of Abel and the blood of Christ? Знаете, в чем разница между кровью Авеля и кровью Христа? The Bible says, Библия говорит, the blood of Abel cried for vengeance, кровь Авеля взывала об отмщении, but the blood of Jesus Christ cried for forgiveness. но кровь Иисуса Христа взывала о прощении. Amen. Аминь. That's the difference between the two blood. Вот разница между двумя кровями. Now when we die as a martyr, Теперь, когда мы умираем как мученики, how will our blood cry? как будет взывать наша кровь? I am 100% sure Я на 100% уверен, our blood will not cry for vengeance, что наша кровь не будет требовать мести, but it will cry for forgiveness. но будет кричать о прощении. You know why? Почему? Because we have the blood of Jesus upon us. Потому что кровь Иисуса на нас. Amen. Аминь. The blood of Jesus is mixed together with our own blood. Кровь Иисуса смешана с нашей собственной кровью. So when the blood of Jesus is inside you, И когда кровь Иисуса внутри вас, how can your blood cry for vengeance? как ваша кровь может взывать о мести? Amen. Аминь? No. It Нет. will cry out to God for mercy. Она будет взывать к Богу о милости. Let me share with you one marvelous experience I had many years ago. Позвольте мне поделиться с вами одним чудесным переживанием, которое у меня было много лет назад. About 15 years ago, I had gone to Tibet. Примерно 15 лет назад я поехал в Тибет. I went to the northeastern part of Tibet Я поехал в северо-восточную часть Тибета to conduct a youth camp meeting. проводить молодежный лагерь. A small group of 25 youths gathered. Собралась небольшая группа из 25 молодых людей. So, since Tibet, there are a lot of communist police. В Тибете много коммунистических полицейских. You cannot have an open meeting like this. Нельзя проводить такие открытые собрания. So we traveled for many hours out into the wilderness Так что мы много часов ехали в пустыню, in a secluded place surrounded by mountains. в уединенное место, окруженное горами. Pitched tents and we had the meeting. Мы расставили палатки и проводили собрания. Now came the last day of the meeting. Наступил последний день. So on the last day of the meeting, I motivated all the young people to pray for China. В последний день собрания я мотивировал всех молодых людей молиться за Китай. They said, now let us all pray for the salvation of China. Давайте все помолимся за спасение Китая. I said, one of you pray.
Я сказал, один из вас пусть молится. Nobody opened their mouth. Никто не открыл уста. You know, if today we give a call, Если сегодня сделать призыв, today let's pray for this matter. давайте молиться вот об этом. Those of you who feel inspired, pray. Кто из вас вдохновлен, пусть молится. Everybody will remain silent. Все будут молчать. Right? This happening in our church too. Такое происходит и в нашей церкви. What are we waiting for? Чего мы ждем? Who will pray first? Кто будет молиться первый? Isn't it? Верно? So the same thing happened that day. То же произошло и в тот день. So everybody kept quiet. Все молчали. Nobody was opening their mouth. Никто не открывал уста. So finally, Наконец, I introduced plan B. я представил план «Б». Plan A fails. План А не сработал. I always have plan B. У меня всегда есть план «Б». Plan B fails. План «Б» не срабатывает. I have plan C. У меня есть план «В». Plan C fails. План «В» не работает. I have plan D. Есть план «Г». Right up to plan Z. Так до плана «Я». But don't have to wait until plan Z. Но не ждите до плана «Я». Mostly it will be fulfilled by plan B. Обычно все исполняется на плане «Б». So what did I do? И что я сделал? I went to one person, okay, now you pray. Я подошел к человеку и сказал, ты молись. Now you are nominated. Теперь ты назначен So you have to pray. и должен молиться. And I noticed И я заметил, that person was tight-lipped. человек крепко сжал губы, He wouldn't pray. не хотел молиться. I thought maybe this girl was very shy. Я подумал, может, девушка стесняется. Now plan C. План «В». So I touched the next person. Я подошел к другому. I said, you pray. Я сказал, ты молись. That person closed the eyes so tight, Этот человек так зажмурился, tight-lipped the mouth. крепко сжал губы It never even moved an inch. и не двинулся с места. So I thought maybe they really don't understand what I'm saying very well. Я подумал, может быть, они не понимают, что я говорю. So now is plan what? Какой теперь план? A, B, next is what? D. Ah, very smart. D. А, Б, В. Какой дальше? Г. I tapped the other brother, one brother. Я подошел к другому брату. I said, brother, you pray. Я сказал, брат, ты молись. And he was as hard as a stone. И он был как камень. He wouldn't pray either. И он не молился. What is wrong with all these people? Что не так с этими людьми? Then maybe I thought, oh, Я подумал, о, these are all new believers. это все новые They верующие. don't know how to pray for others. Не знают, как молиться за других. All right. Я сказал, хорошо. Now plan E. План Д. I went and tapped the prayer leader of the group. Я обратился к лидеру молитвенной группы. 32-year-old young girl. Молодая женщина 32 лет. I said, daughter, you pray. Я сказал, дочь, ты молись. She was worse than everybody else. Она повела себя хуже других. That something is wrong. Я подумал, что-то не так. Something is wrong. Что-то неправильно. Then I went very close to that girl. Я очень близко подошел к этой женщине. I said, my dear daughter, Сказал, дорогая дочь, why you all don't pray? почему вы все не молитесь? Her answer shocked me. Ее ответ меня шокировал. We will never pray for China. Мы никогда не будем молиться за Китай. We hate China. Мы ненавидим Китай. China took over our land. Китай забрал нашу землю, So we hate China. так что мы ненавидим Китай. So now I understood the problem. Теперь я понял, в чем проблема. So now what to do? Что делать? So plan Z. План Я. Last plan. Последний план. I said, Lord Jesus, Господь Иисус, now I appeal to you. я взываю к Тебе. You are plan Z. Это план Я. Now tell me what to do, Lord. Теперь скажи мне, что делать, Господь. As soon as I said that, Когда я это сказал, the Lord Jesus told me, Господь Иисус сказал мне, outside your tent, снаружи твоей палатки it was raining very heavily. был очень сильный дождь. And when I looked out, Когда я выглянул, I saw 50 people standing in the field. я увидел 50 человек, стоящих в поле. Now it is impossible for any other people to come to the area where we are camping. Туда, где мы проводили лагерь, никто другой не мог добраться. So when I looked closely, И когда я присмотрелся, there were saints from heaven, это были святые с небес, not people from earth. неземные люди. And they were standing in 2 rows. И они стояли в два ряда. One row male, another row female. Один ряд мужчин и другой ряд женщины. And the Lord Jesus told me, И Господь Иисус сказал мне, these are my Chinese martyrs. это мои китайские мученики. They died for me in this China country. Они умерли за меня в этом Китае. Now you listen carefully to what they are praying. Послушай внимательно, как они молятся. As soon as the Lord Jesus said that, Когда Господь Иисус сказал это, I turned and looked at them. я повернулся к ним. All the 50 of them lifted up their hands, Все 50 человек подняли свои руки, lifted up their head towards heaven. подняли лица к небесам.
And they prayed so ardently for the salvation of Tibet. И так горячо молились о спасении Тибета. Tears rolled down their eyes. Слезы текли по их лицам. In case if you are wondering how can saints cry, И если вам интересно, как святые могут плакать, if you read the book of Revelation, в книге Откровения the Bible tells us Библия говорит, in Revelation chapter 5, Откровение 5, that when John the apostle was in heaven, когда Иоанн Апостол был на небесах, when he heard that no one was worthy to open the scroll, и когда он услышал, что никто не может раскрыть книгу, he cried terribly. он горько плакал. Now where is John? И где Иоанн? Not on earth. Не на земле. He's up in heaven. Он на небесах. It is up in heaven, И на небесах. not in the body, Не в теле, in the soul and spirit. душой и духом. Now what kind of an atmosphere heaven is? Какова атмосфера на небесах? Revelation 21 verse 4 says, В Откровении 21.4 сказано, there is no tears, no sorrow in heaven. на небесах нет слез и скорби. So in an atmosphere where there is no sorrow, no tears, И в атмосфере, где нет слез и скорби, the Bible tells us, Библия говорит, John wept terribly. что Иоанн много плакал. So here you have a biblical proof Так что есть библейское доказательство, that even in heaven the saints can weep and cry. что даже на небесах святые могут рыдать и плакать. So every one of the martyrs, they were crying. И каждый из этих мучеников плакал. Lord, Господь, bless Tibet благослови Тибет and forgive us. и прости нас, Forgive we Chinese people. прости китайский народ. And the Lord Jesus told me, Господь сказал, now you tell these people whatever you are seeing, whatever you are hearing. скажи этим людям то, что ты видишь и то, что ты слышишь. Now I told them, Я сказал им, as soon as those Tibetan young people heard that, как только эти молодые тибетцы услышали это, that instant broke their stony heart. это мгновенно сокрушило их каменные сердца. They fell on their faces and they all started crying to God. Они упали ничком, и все стали взывать к Богу. Now while they were all crying, И пока они взывали, inside they were crying, снаружи они плакали, inside they were crying, внутри они плакали, I am the only one standing still. и я один стоял неподвижно. So I was looking at the crowd that was outside. Я смотрел на тех, кто были снаружи, Something attracted me, и что-то меня привлекло. caught my attention. Привлекло мое внимание. Among the 50 elders who were standing outside, Среди 50 пресвитеров, которые стояли снаружи, there was a small 5-year-old boy standing beside a woman. стоял маленький 5-летний мальчик рядом с женщиной. He was holding that woman's skirt. Он держался за юбку женщины. And I remember the Lord Jesus said, Я вспомнил, что Господь сказал, all these people are martyrs. все эти люди мученики. If all these people are martyrs, Если все эти люди мученики, what is that boy doing there? то что этот мальчик там делает? So I asked the Lord Jesus. Я спросил Иисуса, I said, Lord, Господь, you said all these people are martyrs. ты сказал, что все они мученики. Then who's that 5-year-old boy? А кто этот 5-летний мальчик? Then the Lord Jesus smiled. Господь Иисус улыбнулся. He said, let me tell you his story. Он сказал, я расскажу тебе его историю.